Всем привет, дорогие друзья, и вы попали на мой канал. Сегодня я нахожусь на необычном фоне. Это моя старая комната, сейчас это комната Ксюши. И сейчас мы решили начать делать ремонт, так как летом у нас есть на это время. Также это нужно сделать перед Ксюшиной школой, чтобы у нее уже была в школе красивая комната, чтобы она делала уроки с удовольствием. Ну, думаю, вы поняли. Ну что, вы готовы? Поехали! В комнате полный раскавардак, вот так вот это выглядит, там не буду показывать, там Ксюнечка одевается, вон ее личико. Так, вот тут вот такой вот раскавардак, уже у нас есть коробки, вот. Но думаю, что через месяцок тут уже будет все точно красиво. Так, ребят, начинать мы будем вот с этого вот пенала, сигарет. Что тут нужно сначала выносить? Вот это. Итак, ребят, мама уже начинает все складывать, я тоже тут помогаю, что дам. Смотрите, что я нашла. Ксения. Ксюне 6 лет. Видите, сколько мы всего уже собрали. И тут уже все пусто. Косметика. Вон стоит все на подоконнике. А вот Ксюня, которая самый главный работник, сидит в телефоне. Самый серфер. Смотрите, мама передвинула диван. И сейчас будем выносить эту штуку пытаться. Йо-йо. Один не может меня достать. Вот Ксюшина комната, то есть ты тут стоял только что. И теперь он стоит у нас вот здесь, прям возле балкона нашего. И теперь тут все будем занимать сейчас Ксюшиными вещами. Так, ребят, вот мы там отсюда из этого пенала вытащили низ. И сейчас переносим вещи. Так, ребят, вот. И мама его вынесла. Вот тут у нас будет один стоять, а вот тут второй. Теперь у нас новая мебель в зале. Смотрите, это сюда достала я. Тут, короче, особый способ доставать там как-то. Сейчас мама будет выносить эту штуку. Так, мама выносит. Кстати, его можно как стол использовать. Так, а я пока буду носить вот эти штуки в зал. Так, смотрите, тут уже пусто все. Думаю, вы помните, как было. Если вы поняли, как бы расположение комнаты. Ого, я такое никогда не видела. Что? Вот так. Пусто? Да. Даша, что поломано, не могу понять. А, ну тут сзади было как бы ножка надломана. Ноты там еще. Ноты. Так, и вот все. Мы тут все раскладываем. Вот тут самое важное, основное будет, потому что он легче доступен. А то там будет не такое основное все. Там есть... Видите, как красиво получилось. Там моя красивая комната, а тут у Ксюши получился как рабочий стол, такой красивенько. Очень. Временно, Даша. Ну, временно, конечно, но тут еще, конечно, раскавардак немного. Показываю вам пока что вот такой вариант. Как вы слышите, здесь огромное эхо получается. Вот тут осталась тумбочка, стол, это пылесос, тут стоит еще домик. Кстати, его Ксюша хочет переделать, красить в белый. Тут стоит, уже я вам показывала. Тут тоже. А диван мы поставили пока что вот так, потому что пока больше некуда его ставить. Тут Ксюша валяется. Вот так у нас вот получилось. Красиво. Ждите следующего видосика. Ну что, ребятки, это была первая часть, как мы начинаем ремонт. Выносим все из комнаты, складываем по коробкам, разбираем. Надеюсь, что вам понравилось это видео, это было интересно. Поэтому ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, подписывайтесь на все соцсети, ссылочки будут в описании. Ну и ждите новых видео. Ну а я говорю всем пока-пока!